мужчина отвечает за его веру. И муж приходит домой прямо позже назначенного времени. Какая реакция женщины была? Пару. А бабушка говорит. Она какая мера? Физическая, сексуальная и видовская. Да? И Поэтому берем красный, оранжевый и желтый. Все. И пошли работать. Вечером, когда вы ложитесь спать, что значит утром? Утром, как только проснулся. До зарядки, до ванны, Вечером, когда вы ложитесь спать, и у вас уже идет любовь на верхних этажах, и связь с высшим, пока вы спите. Интуиция. Вам энергия физическая уже не нужна, надо расслабиться. Вы берете зеленую, голубую, синюю и фиолетовую. Понятно, да? Очень у вас и Очень просто. здесь ответы на все вопросы. Потому что вы утром идете по тем тропам, которые вы Да. Зеленый у вас, смотрите. Вот. Поэтому это реально простой. Вы не видите всех волн, которые обходят в этой, программе. Но поверьте, здесь есть целый комплекс голографической протекции, которая надвигивает вас этим цветом. И вы, как художник, рисуете свою картину. Когда художник берет всем красным, он начинает их смешивать, и у него получается полотно. Правильно? А когда вы начинаете добавлять цвет, энергию цвета в свою ауру, научившись управлять энергией, даже с помощью этой программы, одной пока маленькой, там можно будет расширять. Вы сможете из своей жизни, в свою жизнь чудо. Не зря же фараоны в древние времена, в египетских пирамидах, имели специальные комнаты, в которых прилавлялся солнечный свет и озарял комнату заливал тем или иным светом. И фараоны свет. раздеваясь, принимали. Если это использовали в а чем вы? А, скажите, пожалуйста, простой инструмент построить, очень простой, не танули на нет каких-то там засекреченных форму, там тайну и так далее, все очень просто. Интересно, брать, смотрим глазами, получаем красную цвета, поднимаем красную чакры и уже можем ей легко делиться, потому что ее достаточно. А если вы в это время еще включите себе какую-нибудь хорошую классическую музыку, которая будет доставлять вам еще больше удовольствия? с вами поделиться, мы говорили о строении человека, о участках, о том, как они влияют на человека. Мы поговорили о трех законах. Вы запомнили эти законы? Какие? Резонанс, доминанта, доминанта и подобие. закон подобия. и понимаем особенно, что не мы работаем друг да? а мы можем управлять этой энергией и достигать поставленных жизненных предназначений. Если у вас нет вот такого флайера, обязательно возьмите, потому что здесь есть наши контакты, наши курс находится на другая в Киеве. Есть здесь все ссылки а, сайтов, которые у нас работают. Сайт сейчас в стадии наполнения, потому что вы там будете на солнце, вы нас странице Но в уже можете посмотреть. Есть контактные телефоны, которые будут желание общаться. обязательно Сейчас. И э, мы вам оставили отзывы, анкеты.